Ты знал, что каждый твой чих – это бесплатная демоверсия смерти? Серьезно, в этот момент твое тело буквально выключается. При чихании останавливаются все функции организма. Ты технически мертв. Сердце – стоп. Легкие – стоп. Мозг тоже ушел на перекур. Так что, когда тебе говорят «будь здоров», это значит «с возвращением с того света, приятель». Не благодари за фобию, подпишись, если еще дышишь.